Да. И сегодня мы будем делать оригами. А какое это... Сейчас покажу. Кошелек с двумя отверстиями. С двумя дырочками. Давайте. О, такой вот. Ладно. Давайте начнем. Для этого нам потребуется бумага А4, клей ПВА. И все. Да, давайте. Вот мы начали. Для этого нам надо загорнуть лист пополам. Вот таким вот образом. Хоп, хоп. Сгорнули, разворачиваем другой стороной. Ну, не переворачиваем, а просто другой стороной. Вот так вот жмякаем тут все. Теперь, как я вас учил, как делаем самолетик за края. И также на другой стороне. Берем за кончики вот так вот и оставляем где-то сантиметр, пол. Переворачиваем. Также делаем все на другой стороне. Берем и вот таким вот образом до центральной линии. И на другой стороне. Так, а давайте проверим рекламная пауза. Давайте проверим вашу реакцию. Давайте сразу перевернем. Давайте реакцию вашу. За 5 секунд вам надо поставить лайк, подписаться на канал, которое такое красненькое светится, нажать на колокольчик. Пожалуйста, подпишитесь. У меня два подписчика. И то я им очень благодарен. А было целых 8. Пожалуйста, подпишитесь. И напишите любой комментарий. Да, вот так гортайте вниз и там комментарий пишите. Кстати, пишите комментарии любые, я буду смотреть. Блин, каждые 5 минут, ну не 5, каждые по 5, ну где-то по полчаса буду смотреть ваши комментарии и отвечать на них. Да, пишите комментарии. Значит, давайте продолжим. Переворачиваем лист и загортаем до центральной линии. Кипит у меня тут все. Так. До центральной линии. Где-то вот сюда вот. И шмякаем. Переворачиваем также до этой. Шмякаем. И теперь нам надо это все дело вот так вот аккуратно сгорнуть. Аккуратно. У меня что-то не очень аккуратно. У нас выходит тут 2 таких вот дырки такие вот. И на любой стороне у вас там уголок есть. Вон, видите? Он вытягивается. Вытягиваем, у нас выходит кошелек. А вы спросите, зачем клей ПВА? Да, а переверните. Вы не сможете сюда ничего покласть. А, не сможете. Значит, клей ПВА нам уже не надо. Ну, а кто уже хочет прям вот так вот сделать, вот так вот, а не вот так вот, то клейте. А кто не хочет, я, например, не буду клеить. Я думаю, тут все понятно. Давайте я объясню, но не буду клеить. Сначала вы клеите вот тут вот, чтобы у вас клеилось вот так, оно держалось. Также на другой стороне. Потом намазываете клей вот сюда вот и вот сюда. И прижимаете. И у вас выходит вот такой вот кошелек. Ставь лайк, подписывайся на мой канал и пиши комментарий, что мне выпускать. Пиши любой комментарий, я отвечу. Реально. Я не шучу. Ну, всем пока. Пока. Вот такой вот. О, я сейчас выставлю их. Так.